Я не я, если делаю видосы вовремя и чаще одного раза в год. Это будет видос влог, который я записал, потому что мне было скучно. Так как я гулял в основном один, мне нужно было себя как-нибудь развлекать. Поэтому вот, ехал я в Варшаву, конечно же, по рабочим делам. И в свободное время я хотел посмотреть на столицу Польши. Шутка пшеницы, конечно, смешная, но жаль, что одноразовая. Большую часть видео вы будете смотреть в землю, просто потому что мне было банально некомфортно тыкать камеры людям в лицо. Я про Варшаву почти ничего не знаю. До того, как ехал, я вообще не, не интересовался. И оказывается, здесь пиздец прикольно. Кстати, к слову, здесь вот, походу, это какой-то местный Биг Бен. Вот. Так вот, я не договорил. Я выехал в центр, чтобы купить себе наушники, так как я свои проебал. Вот. Ну и все по мелочевке, что там купить, если будет. Вот. Не, ну он прикольный, да. Вот. Да, да. А вот, походу, местный Яндекс Еда поехал. И все, к слову, здесь есть шарин самокатов. Прикольно. Боюсь юзать, потому что не знаю как. Оп, поцик поехал. Во, отсюда более заебись видно. Во, заебись. А, о, сука, вот пиксели, блядь. Нормально. Сейчас заметил, что там есть чамчунг. Надо будет сходить, посмотреть. А это, я так понимаю, станция самообслуживания. Прикольно, чё. Порше, блядь, Порше. Кстати, что прикольно, а, уехал, блядь, Что прикольно. Чувак на робота похож кек. Смешно. Электричка. А здесь упоротые, упоротые человечки на этих светлофорах. Мне кажется, что в Варшаве какая-то тупорылая система общественного транспорта. Вообще, блядь, сложно понять, что куда. Здесь надо вот такую хуету покупать. Да, видишь, 4 злота. И она по времени то есть там есть разные, там на 20 минут, на одну зону, вторую зону. Есть месячные проездные. Ну, да, вот такое, блядь, сука, пиздец. Как-то вообще. Хотя, плюс, что один билет на все виды транспорта. Вот это круто вообще. Собачку чешут. Короче, блядь, мне, чтобы у нас зашел, заплатил, поехал, куда хочешь, без ограничений во времени. Ну, в общем, очень сложно. Я пока купил этот билет, да и к тому же не я его купил, а меня купили. Пиздец. Сложно нам. Да. Сейчас купил себе билеты на всякий, чтобы не проебаться, когда буду в общественном транспорте и смотри, блядь, на 20 минут 3,40 злоты, на 75, 4,40 сука, выгода, блядь, пиздец. Какой смысл покупать? Не, ну смысл покупать на 20 минут есть, если тебе недалеко. Во-первых, во-вторых, тебе надо вторую стрефу поехать. Стрефа это зона, типа считается пригород Варшавы. Ну, короче, блядь, Сначала систему общественного транспорта сложно понять, даже прогуглив перед этим, но это лишь кажется. Как она работает? Одним билетом ты можешь сесть в автобус, сойти с него и пойти в метро, выйти из метро и сесть на трамвай. И все это одним билетом, одним платежом. Круто же? И за этих 75 минут вполне возможно проехать весь город от начала до конца. А вообще, система общественного транспорта в Варшаве норм. Одобряю. Домик классный. Ой, пардон. Надо убрать этот билет нах. Опа. Биг Бен с другой стороны. Мусорки. О, смотри, какие мусорки. Я ебу. Блять. Пиздец. И еще здесь. Вон, многоэтажка. Многоэтажка, да, вот такая вот домик маленький, скорее всего, жилой. еще многоэтажка. Ебать, высокое. Бля. Ну, как минимум прикольно. Правда, вот эта вот хуйня облепленная, сука, вот это у меня зум говно. Облепили, блядь. Блять, а. блядь, ебать, это там дырка, что ли? А ну подожди, я подойду. Ша, я подхожу, бля, подхожу. Бля, ну прикольно, я бы там жил, наверное. Смотри, бля, ша увидим дырку. И поцки катаются, смотри, лол. Я бы тоже катался. Если бы знал как. О, нормально. Биг Бен. Близко. Зырь, бля. Дырка в хате. Кто-то проехался там дырка вообще. Блять. О, я сейчас к Колизею подхожу сейчас. Колизей называется. Сала. Где надпись Конгрессова. М -м -м. Ха Окей. вот Чамчунг. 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 Потом к нему пойду. Я сейчас иду к магазинчику. Медиамар. Медиамаркт. Вот. Блять, зум ебуный. Где переход? Ебать, я проебал переход. Здесь даже отдельная дорожка для велосипедов параллельно основной есть. Нихуя здесь в Орламу бы орал, Наверное. Вот. Да и бомба. Прошел и не убили. Хорошо. И это типа... Зятка. Какой-то супермаркет, чего-то там. Продуктов, Блять, сложно зумить. Ну такое, мусор, блядь. Мусор, блядь. Моцик, блядь. О, местные штрихи людей. Тут, кстати, Uber есть, лол. Здорово. Uber едет, Uber такси. Тут много чего есть, ебать. Ебать. Я как увидел мороженку за 70, за 70, сука, гривен. Я хуел, блядь. Пиздец, сука. Да? К слову, приближаемся мы к Чамчунгу. Сейчас посмотрим, что это такое, куда это такое. Оказалось, что это просто отель, а надпись просто рекламная. Обида. Среди зданий можно найти вот такого вот покемона, облепленным чем-то, блядь, тибал, с чем-то, чем-то, который скрывает всю эту, блядь, красоту. Походу будет переделывать. Хочу кушать. Пойду, наверное, в Коста-Кофе. Он должен быть за углом вот того здания. Пойдем, опробуем местные кафетерии. Попробуем пошпрекать. Ну и да, да. И домой после этого. Вот так вот. Сука, где кафе, блядь. Я по метке пришел сюда гугла. Где кафе, блядь? А? Сука. Okay. Хавать хочу. Заказал я сейчас здесь вот сэндвич, кофе с молоком. И все это мне обошлось 17 злот. Ну, 18. Это наши древние 120 гривен. Ебать просто. Ну, зато здесь чувак говорит английский, пучки. Упрощение, блять, А то он по-русски не говорит, а по-польски я не умею, поэтому нормально. Ну, дорого, пиздец. Короче, как-то так. Я первый день погулял. Наушники я так и не купил, потому что они, блять, дорогие. Но походил, покекал. Следующий. Вот это хата от Ластовер. блять, Опа. Что это такое? Опять. Чамчунг, блять, Сука. И еще какая-то. Централ Товер. Бля. Сука, этот пацан. Я ебал. Бля. А тут так. А тут так. Довольно уютненько. Пойду вон там. К фонтану. Буль-буль-буль-буль-буль. Я передумал. Там блять люди сука Крички. это что такое Ратуй, дикие без сад блять не буду читать в позор я решил ускорить исследование города и разобрался таки в том как работает шарин и собственно взял самокат кататься на самокате охуенно э -э -э, еду в парк Быстро поясню, как это работает. Качаем приложуху одной из компаний этих самокатов. В приложении ищем по геолокации, где ближе всего находится свободный самокат. Также нужно привязать приложение в свою банковскую карту, чтобы была возможность вообще пользоваться этим сервисом. Дальше подходим к самому самокату, сканируем QR-код, списывается залог и можно ехать. Цена этого удовольствия, конечно же, ну, ни хрена не маленькая, поэтому я считаю, что это как бы скорее как игрушка на один-два раза и всего лишь. Ебать, я тут катаюсь как охуевший, да? Виды смотрю, блядь. И тут такая хмурета, это Сейчас будет пиздец. Надо текать с города. Охуеть! Пал под ливень, Пришлось оставить самокат и прятаться под мост. Фух, надеюсь, он долго не будет, потому что я не знаю, как отсюда выбраться. Фух, наконец-то дождь прекратился. Решил немного пешком пройтись. Нету денег на общественный транспорт. Вот так вот. Кстати говоря, параллельно только что похавал в каком-то заведении... Э, я забыл, как оно называется. Похавал там бургер с пепси. И обошлось мне это все в 25 злот. Дорого, блядь. Я, кстати, заплатил за заказ 50 злот, ну, ожидая, что мне дадут сдачу. Сажусь за столик, как бы сижу, жру и понимаю, что кассир забыл мне отдать сдачу. Сижу минут так 5. Конечно же, не только потому, что я как бы стеснялся подойти и сказать, что в смысле, а также потому, что я не знал, как на английском будет сдача. И сидел это время, гуглил, как правильно спросить, где моя сдача. В итоге узнал это. Я подхожу к кассиру и говорю, I'm sorry, but where's my change? А он такой, oh, оу, oh, сори, I'm so sorry, такой достает деньги и дает, а it's okay, it's okay, don't worry. И, короче, сажусь обратно за столик и зажираю свой бургер. Блять. Бля, отсюда крутой вид на город. Ну как крутой, относительно крутой, на старый особенно город. Блять, на камеры нихуя не видно. Хуйня зума тут или... О, Мост, да? Мост, блядь. Что за парковка, на? Я не понял. Ты чё, пацан, охуел? Блять, припарковал на Москву, охуеть. Сука, знак. И чё там у нас? Опа. Ух, Сука, еще один парковщик, блядь. Одной из целей моего выезда в город в этот раз было посмотреть на офис известной компании. Я не знал зачем и что я там буду делать, я просто хотел увидеть. Фух, я долго шел и наконец дошел. Я просто прошел мимо, потому что думаю, что территория таких компаний не предназначена для экскурсий случайных прохожих, как я. Поэтому я не стал испытывать судьбы и просто пошел обратно домой. Пускай это просто соседняя страна, но все равно немного дочувствовалось, словно я попал как-то в другую вселенную.